год прошел, год был непростой. Для меня лично скажу, что это был год действительно испытаний, год надежд, год разочарований. И Сьогодні я готовий відчитатися за ту роботу, яка була в втічення года. Такими словами міський голова Сергій Сухомлин розпочинає свій річний звіт, який триває більш ніж півтори години. За основу звіту мер взяв свою передвиборчу програму. Він розповідає про енергоефективні технології, які впроваджуються у місті, переоснащення і забезпечення медичних закладів, спорт, освіту, безпеку, ремонт вулиць міста та комфорт житомарян. Про розчарування відповідає так. Я з огромною благодарністю отношусь. к работе депутатского корпуса. Со стороны депутатского корпуса, с большинства депутатского корпуса, было понимание тех проектов, которые действительно нужны городам. Депутатский корпус поддержал эти проекты, а дальше уже вопрос в исполнителях, которые должны были эти проекты все реализовать. И вот здесь разочарование, мы где-то не готовы, мы не готовы в управленческом плане, мы не готовы ментально сделать эти проекты быстро и сделать эти проекты качественно. Вот это, наверное, вот самое большое разочарование, потому что есть идеи, Є поддержка депутатів. А вот реалізувати ми пока качественно не можемо. Сергій Сухомин також торкається і роботи своїх заступників. Зізнається, не усе його задовольняє, але про подробиці розповідає неохоче. Мені не коректно за висказуватися про замістителі. Кожен із них і он об этом знає в апреле місяці. Ми составили пріоритет тех проектів, которые должен выполнить кожен. Я говорил, что в конце года каждый из них будет отчитываться. И на ближайшей сессии вот будет отчет заместителей по реализации этих проектов. Вы сами увидите КПД каждого и сможете задать вопросы. Но я думаю, что у нас в команде будут кадровые изменения. Кого конкретно туркнуть эти кадровые изменения, Сергей Сухомлин не отвечает, але каже, невдовзі житомиряни самі сами все дізнаються. У нас был уже разговор с заместителем, все все понимают, все понимают, что происходит, поэтому я не буду все таки называть фамилию, потому что эти люди будут отчитываться на сессии городского совета и депутаты должны проголосовать за этот отчет и депутаты будут в первую очередь оценивать работу. Скажем так, больше я пока вижу результативность работы Матвея Владимировича Хренова. У него непростое направление, и я скажу, что достаточно такой системный подход, плюс есть четкое понимание стратегии, что мы делаем через год, что мы делаем через два. Дмитрий Ткачук, Человек молодой в команде, человек абсолютно без опыта управления делает много тех движений, которые вот, вот, КПД может быть работы достаточно низкая, но за счет своей энергии он в принципе реализует большинство тех проектов, которые, по которым он взял на себя обязательства. К остальным есть вопросы.